Значимо, що е, цими вихідними вперше в українській історії відбувся світовий чемпіонат із брейкдансу дансу Burn Battle School 2013. І Владислав Салун, засновник та керівник проекту Battle School, е, одразу після пристрастей на цьому чемпіонаті, завітав до нас у студію. Доброго ранку, Владиславе, Будь ласка, Ви проходьте. проходьте сюди до нас, Владислава. Заходьте. Не переживайте, вас покажуть. Заходьте, сідайте, будь ласка, зручніше. Знайомтеся, Селіна. Це, це це, це Мене звати Віталік. І ще все, десь нас був е Котик. Він теж ніколи може стати запитання, Шот. якщо прокинеться, поки а що він спить. Е -е Владиславе, е чемпіонат е відбувся власне, не на вихідних. Ми, звісно, вболівали за київську команду, е тримали кулаки, але знаємо, що виграли росіяни. Прикрочі вони реально сильніші. Ну, дело в том, что э, хочется в первую очередь сказать, во-первых, доброе утро страна, доброе утро, Украина, спасибо, что пригласили на эфир. И э, в Украине очень сильные танцоры. С 2006 года наши парни начали ездить по всем странам мира, участвовать, их стали приглашать. Причем они не они стали тратить свои деньги, mm -hmm. а им стали оплачивать проезд. И с 2008 года Украина стала чемпионом мира по брейкдансу. Они выиграли у сборной США в финале на очень серьезном фестивале Челес Баттл Про. После этого мы показали всему миру, что у нас очень серьезные танцоры. И в в 2011 году мы впервые показали всему миру, что у нас еще и самые лучшие фестивали в мире по брейкдансу. Прошел первый фестиваль Burn Battle School, и туда приехали лучшие команды из Европы. Вот там как раз-таки команда из России, Predators, они одержали первую победу. Потом был фестиваль в 2012 году, где снова участвовали лучшие команды Европы, и Predators всех удивили и доказали, что они достойны быть дважды чемпионами. В этом году уже было действительно очень важное для истории событие, потому что впервые фестиваль мирового масштаба участвовала лучшая команда США, первая команда Кореи, Южной Кореи, сборная Франции, причем один из самых сильнейших составов за всю историю. Участвовали, опять же, снова Predator, так как у них должен был быть шанс защитить свой титул чемпионов. И участвовала еще четыре лучшие команды из Украины, которые прошли отбор в первый день 16 августа. И вот эта э, сборка команд, 8 лучших команд, по сути, сражались за звание титула чемпионов. И содержали снова победу. Это действительно шокировало не только Украину, это Киролла весь мир, ребята действительно сильнейшие и могут так себя называть, потому что э, они преодолели э, команду Massive Манкис из США. Эта команда считалась фаворитом. Эта команда, ну вот знаете, бывает, ты сидишь, когда еще в детстве, вот сидим, мы смотрим какие-то мультики или какие-то свои фильмы, кассеты, и у нас есть свои любимые персонажи. Вот команда Massive Манкис это любимые персонажи для всех, кто занимался брейкдансом еще очень-очень давно. Слава, и... так можно, видите, к на такие новые Вы, новости, вы молодые. Может, можно варто изменить название а может то по -другому? Вот там. ну, Это вот там, там, чи якось. Це доросли, насправді, вже талановиті зірки. Можно так ну, я думаю, что э, нашим детям, которых видели наши телезрители здесь сейчас, э, э, название команды выбирается один раз и оно уже вписывается в историю. Э, команда, которую мы видели, это действительно уникальная команда. Mm -hmm. Малыши, они очень талантливые и они уже сейчас являются всемирно известными. Поэтому для меня это вот большая гордость, что у нас в стране есть не только братья Кличко, Шевченко, да, у нас есть вот э, молодые талантливые ребята. Команда Киндерс, их знает весь мир. У нас есть еще команда из Киваровна есть команда из Сайт Бибойс. Это они участвовали во многих конкурсах известных, даже телевизионных, и заявили о себе на всю Украину. То есть у нас есть много имен, которые знают в Америке, в Азии, в Европе. А, к сожалению, люди не знали до момента, пока не прошел фестиваль Берн Battle Скул на Майдане на Залежности. Всю субботу, до Вот, для того, чтобы больше узнали люди а, про этот фестиваль, у нас есть кадры фестиваля. Сейчас мы их увидим, а потом прокомментируем. А у нас они участвовали, конечно, угу. конечно мы были счастливы. Знаете, было такое ощущение, когда ты э, заходишь в помещение. Я помню, это был клуб Home, это э, Надарница, не самое лучшее помещение в Киеве, если честно, да? Абсолютно не лакшери, это андеграунд больше, скажем так. Угу. А ты заходишь и как будто, не знаю, вот ты попал в другую страну. Вот, абсолютно нет ощущения, что это в Украине что такое реально. То же самое было на Майдане Незалежности на вот в эту субботу, друзья. Я не знаю, я стоял на сцене, и это было ощущение, что это просто похожая площадь где-то в другой стране. Ну, в частности, вы знаете, мы привыкли на Майдане, происходит много разных событий. Но стояло больше 10 тысяч человек, по предварительным подсчетам было порядка 12 тысяч человек. Это вообще. Шок для нас, потому что это собрал брейк-данс, это собрал хип-хоп. И когда стоят, это большая масса людей. И я прошу людей просто поднять руку вверх и прокачать Майдан. Вот так вот uh -huh. все стояли, качали Майдан. И э, была очень важная фраза. Я сказал: я прошу всех, независимо от религии, политических взглядов, цвета кожи, э, ваших каких-то интересов, все люди по возрасту объединяемся, поднимаем руку вверх и качаем. И весь Майдан, как единая нация, нация планеты Земля, а не каких-то стран, вот так вот качала ради любви, ради уважения, ради мира во всем мире. И это, по-моему, было историческое событие для всей страны и для всей планеты. Владе, мы говорили... Прокачали, да. дуже, и всю нашу студию. Линочка, так, тебе особливо. Так, я Мы говорили про перемоги и поразки. Я хотел спросить про школу брейку в Украине, про тренерский склад, возможно. Чи задоволені вы скажем, так работают тренеры, в їхньої ихнюю работы и насколько это зависит, насколько это влияет на перемоги, на таких чемпіонатах. чемпионатах. Ну стоит сказать, что брейкданс мы уже давно знаем, что такое брейкданс, у многих людей уже наконец-то это не ассоциируется как рэп на голове, а некоторые понимают, что это действительно высокое искусство. Школа. И я бы хотел сказать, что брейкданс не спорт, поэтому здесь нет понятия тренер и чего-то угу. еще, да. То есть брейкданс это искусство, это культура, которая помогает себя выражать самовыражение. Угу. Вот. И поэтому есть просто ребята, которые любят это дело, они танцуют, и они пытаются научить, так же, как и я. Я начал заниматься брейкдансом еще в 2000 году. Моя миссия – научить как можно больше людей, даже ну, бесплатно, мне не важно, я могу показать движение, научить любого. Поэтому ребята открывают свои школы. Это, с одной стороны, любительские школы, но, с другой стороны, это и профессиональные школы. Потому что, э -э -э, ну, как можно определить тренера, что повесить медаль, что вот он танцует брейкданс? Нет, в брейкдансе все из-за уважения. Если ты танцуешь круто... Ты выигрываешь много фестивалей, тебя уважают. Uh -huh. Ты доказал на деле, а не на словах, что ты классный. Поэтому ты уже теперь являешься в авторитете, ты можешь поделиться своими знаниями. Вот так же и у нас. У нас есть ребята, которые хорошо танцуют, они делятся своими знаниями. Они помогают ребятам научиться брейк-дансу. Uh -huh. И они являются их наставниками. Поэтому ä, понятия тренера как такового у нас здесь нет. Это больше коммерция для заработка денег. Сейчас некоторые эндоспортивные клубы начинают использовать это. И, кстати, я этому не рад, потому что на этом начинают хорошо зарабатывать это популярно, а стоит приходить заниматься как раз таки к тем ребятам, кто носитель этой культуры. В частности, сейчас уже есть вся информация, у нас есть свой сайт фестиваля BattleSchool.com.ua, куда можно заходить и смотреть, где что происходит и так далее. Поэтому э, ну, подготовка Украины и наставники наши, да, они вдохновили всех участников, и все было на высшем уровне. А скажите, я правильно понимаю, то есть в российской команде, которая выиграла, там тоже тренера нет? Есть просто какой-то там наставник, да, который то все придумали ставит эти номера и... Да, конечно. Даже вот смотрите, если есть команда по брейкдансу, ее объединяет единственная одна вещь это желание танцевать, это любовь mm -hmm. к этой культуре. Поэтому ребята собрались ради того, чтобы танцевать вместе. И, конечно же, в команде есть какой-то, допустим, лидер, который руководит процессом. Но понятие тренер, а вот такого понятия, в принципе, не существует. Владислава, вот хлопцы нам просто показывали возрастные номеры, эти танцевания брейкданса. Это постановка, правильно? Вы эти номеры продумываете? Ну, тобто, я, элемент за элементом это же достаточно э, такая работа. По... Стоит тут по... Понимать вообще, что такое брейкданс. Брейкданс это танец, это искусство, которое включает в себя элементы акробатики, uh -huh. ГПК даже включает, элементы гимнастики, капуэро и много чего. То есть, чем больше интересных, красивых движений у вас есть в запасе и вы их можете сделать правильно под музыку, тем круче вы как танцор. Uh -huh. а, поэтому в брейкдансе нету какого-то понимания, что вот все должно быть именно вот так, одно за одним по списку. Нет, это импровизация. Играет диджей музыку, ту, которую он хочет. Когда я выхожу танцевать, я не знаю, что будет играть диджей. Я слушаю музыку, да, меня это вдохновило. Все, я пошел, я танцую. Я знаю, у меня есть вот это движение, это движение. То, что я чувствую, то я делаю. Это полная импровизация. Сегодня хлопцы, они просто не вещи, речь, потому что они разом синхронно танцевали однако в рухи. Сколько им потрібно чтобы научиться работать такие синхронные рухи? Все верно. Есть, конечно же, еще командное движение для того, чтобы усилить так, так. Э, команду в батле и же, или же подготовить свое шоу, э, ребята готовят приблизительно, ну я не знаю, в зависимости от сложности, конечно, можно и месяц и годами тренировать такие синхронные угу. движения, а, но над ними, конечно, всегда все что работает. они такие маленькие? Я, я, вони, от, просто, я, я хочу себе уявить, как они тренируются. То есть что, может, музыка какая-то такая, да, и а, под музыку детячую, может, родители с ними приходят? Нет, не приходят. Смотрите, спроф... тут э, очень важный момент стоит понять. Это же дисциплина моя будет, это же маленькие. Конечно, конечно. Э, вот смотрите, у нас в Украине уже наши взрослые ребята, естественно, в основном ребята постарше, они вот способны э, с ответственностью подойти. Дети, они всегда остаются детьми, их нужно угу, как-то да. Организовать. Так, так. Наши ребята уже взрослые, уже давным-давно показали всему миру, что они одни из лучших. Наши дети, я сам в это не верю, я не знаю, как такое возможно, но наши дети в таком юном возрасте показали, что у нас такое... Потрясающе талантливе нове покоління. Я не знаю, як ответить на цей вопрос. Просто талант. І, до речі, Ви, теж продовжуючи тему, у нас є кадри виступу шестирічної француженки на французькому брейк-данс-фестивалі цього року. Давайте їх подивимося, потім прокоментуємо. Ось дівчинці шість років. Уявіть собі. Зараз побачимо ці кадри, як вона танцює. Вы знаете, я насправді э, двічі перечитав інформацію, перечитал информацию, потому что я не поверил, что дівчинці насправді самом деле 6 лет. Я а вам вот больше скажу, себе. что эта девочка, она ученица нашего диджея. В этом году на Burn Battle School был диджей Ренегейт Гейт из Лондона. И он является тренером этой девочки. И вот как раз-таки наставником, я скажу правильно, mm -hmm. да? А, и вы эту девочку увидите в следующем году на фестивале Burn Battle School. Потому что она приедет к нам участвовать. Но вот знаете, вот мы смотрим сейчас. Девочка 6 лет в Англии, да? Только что здесь танцевали дети Dream Team. Если я не ошибаюсь, 7 или 8 лет этому мальчику. Ну, по-моему, это тоже очень удивительно. И он далеко э, не хуже, он достаточно на уровне с этой девочкой Тера танцует. Поэтому наши, наша украинская нация она талантливая, показывай я Суха, может, поставить такое дивное питання, но вот меня цікавить, чи можно брейк-данс танцювать без музыки. Без музыки? Тобто... Ну, то так же, как можно ли нарисовать портрет без бумажки, да, вот, к примеру. То есть, э, основное, смотрите, все, что самое важное, брейк в брейк-дансе в хип культуре это музыка от музики все залежить. Музика вдохновляють uh -huh. нас і дає нам енергію. Тому... І хочеться сказати, що брейк-дансу абсолютно немає якихось вікових обмежень. У нас також є кадри, де брейк-данс танцює 80-річна бабуся, звуть її Крейзі Грандма. Це шалена бабся, яка ось власне теж вміє запалювати так само, як і діти. Може, трошки не, не а, так не вправно не вийде, вийде. виходить, але зважаючи на вік, До речи, речи. она выступала на вашем фестивале нет? Друзья, я вам хочу сказать, что мы сейчас с вами смотрим популярнейшие видео в Ютубе, да? Да. И все эти ребята, они присутствуют у нас. Вот Crazy Grandma это действительно потрясающая бабушка, это мать хип-хопа, я бы сказал. Она батловала с нашим дрим-тимом на фестивале. Вот она посещает все самые топовые фестивали в мире. Представьте себе, что вот ее визит на мероприятие это является, скажем так, вот все. Вы официально зарегистрированы, все, вот есть статус, вы крутые. Она к нам приезжает за свои, за свои деньги, сама по себе, по своему желанию, уже второй год подряд. Этот фестиваль для нее является одним из самых-самых любимых. И она очень любит Украину. Crazy гранд всегда гость фестиваля Burn Battle School в Киеве. Это потрясающе. Мы реализовываем Морализовывай. себе нашей кухни. Спасибо вам. большое. Вы, это справа о том, что тут э, дуже багато кофеина. Угу. вам потребен и адреналин, так что, в принципе, связок <laughs> відчуваєте, правильно? Да. А, что хочу в первую очередь сказать? що мне Дуже подобається чоловіки з ім'ям е, влад. Можуть, звісно, що чоловіки я. з ім'ям Платон і Денис теж звернути увагу, але не в цьому справа. Е, що е, маю запитати стосовно того, що е, брейкери це не тільки дух певний, правильно угу. це і певна фізична, е, якась як це можна сказати, ловкість. Рук, ніг і да, да. всього іншого, скажіть, будь ласка, ви взагалі за здоровий спосіб життя, чи він не включає і не має включатися в список обов'язків брейкдансера? Я, я вам так хочу сказати, що звісно, якщо ти танцюєш от такого роду э, танець да так. то, конечно же, просто физически невозможно курить и пить. Более того, я скажу, что как раз-таки брейк как часть хип-хоп-культуры, это по-моему, на мой личный взгляд, мое мнение, что это та культура, которая сегодня очень сильно нужна молодежи. Mm -hmm. Подумайте сами, сегодня столько разных видов спорта. Я не против футбола, бокса и так дальше, но мне не нравится мордобой. И мне не нравится, когда идет, допустим, вот один футболист на одной стороне дороги и другой футболист. Он видит, эй, он что, кричит, эй, футболист, брат, привет. Нет, ему абсолютно все равно. Это очень популярно сейчас Сейчас это массово, но если идет брейкер допустим, на одной стороне, темнокожий парень на другой стороне сразу эй, эй, брат! Это культура, которая объединяет. И поймите, она за здоровый образ жизни. Это здесь она построена на уважении, на принципе братства. И вот это сегодня время в которое мы живем, когда есть политика и другие многие факторы, которые действительно ссорят людей. Брейкданс и хип-хоп-культура объединяет все национальности, все религии, и это становится большое братство. Поэтому братство за здоровое образ жизни. Нашим депутатам нужно порадовать да. депутаты качают, у меня такое питание. Скажите, пожалуйста, вы говорите про культуру брейку, а уж конкретно ваш фестиваль, он над заданием популяризации этой культуры? Конечно, То, конечно. Друзья, наш фестиваль является, я повторюсь, одним из лучших в мире, и он котируется а, среди всех танцоров и считается уважаемым потому что у нас есть наша философия battle school не просто так battle school это школа э, батла угу. мы наша философия говорит следующее что э, в жизни мы каждый день сталкиваемся с какими-то проблемами мы каждый день за что-то боремся мы батлуем мы, мы у нас битва правильно угу. поэтому не бойся не думай что кто-то мог бы я мог бы, хотел бы, нет. У тебя есть здесь и сейчас. Выйди в круг сейчас, станцуй, сделай свою историю, пройди свою школу жизни, свой Battle School. Поэтому мы пытаемся вдохновить людей на большие поступки. Нужно мечтать, и тогда мечты сбываются. Нужно делать, и тогда вы можете сделать свою собственную историю. Мы вдохновляем людей, и очень важно, что мы привозим легендарных судей. Вот у нас в этом году была впервые в истории девочка судила фестиваль. Ее зовут Бигерелл Хьюрикейн. Она уже не самая молодая. Ей не 18 лет, но э, она э, мама, она работает медсестрой во Франции. Она приехала сюда судить фестиваль. Она крутая бигерл. Также судил Би-бой Свифтрок из Германии. би Фокус из Финляндии – это легенды. Они приехали сюда и просто рассказывали людям вот, э, свою историю, свою школу батла, Они заряжали всех людей. И когда ты видишь легенду, которую ты мечтал видеть живой, он тебе говорит, «Я вот стал таким, каким я стал, потому что я мечтал, потому что я хотел, я делал». Вы знаете, вопрос, деле, Воно, деле, такая, така и запитання, до речі, з с ранкові Ранковой Куросаны. Оно, кстати, актуально, такая себе інша сторона медали. Пытают, насколько это травматичный вид мастерства. Ну, я вам так скажу, что вспомним зимы, которые бывают в Киеве, и когда наступает гололед, идешь, ты, хоп, подскользнулся и упал. Травматично все, абсолютно. Но брейк-данс – это э, наименее травматично. Поверьте, можно футбол намного более травматично. Ну, Виталий знает, у него работа тоже такая. Так, Влада, вибачайте, ви говорили про те, що ви надихаєте. Відповідно, і вас є, хто надихає. Скажіть, будь ласка, хто найчастіше буває натхненником, найголовнішим у вашій команді і особисто ваш? Ви знаєте, у нас. Е Я вам честно скажу, что есть много легендарных танцоров, которые, да, вот то, что они делают, это вдохновляет. Есть много разных фестивалей, которые вдохновляют. Но э, сейчас я понимаю, что у нас вдохновляют э, лично меня мои родители. У меня э, мама, моя папа. Дело в том, что я занимаюсь организацией фестиваля, и в этом мне помогают мои родители. Моя мама, мой папа. Мою маму называют MC-мама, потому что э, э, все ребята, которых мы привозим в Украину, мы для них пытаемся сделать, знаете, такой очень традиционный украинский прием. Вы а, знаете, извините, пожалуйста, мы должны дякую вас, ваших вам, вам что пришли. вам. Владислав Салум, президент федерации Брейкдансу Киева.